Здравствуйте, на телеканале «Новый век», программа «Вызов 112», в студии Айдар Гумеров, и в ближайшие 10 минут вы увидите. Удар пришелся на пассажира. Можно, пожалуйста, пока не до вас. 5-летний ребенок пострадал в аварии. Выпил и забыл. Что было-то? Большой переполох из-за маленькой сосиски. Обман или прогоревший бизнес? Я просто извинений прошу, кому я... Ты по телефону хорошо извинялся, матом крыл. Директор фирмы и пострадавшие клиенты встретились в суде. 5-летний ребенок пострадал в результате аварии, которая произошла минувшим вечером на улице Короленко. Там столкнулись Ford Focus и Hyundai Accent. По предварительной версии, девушка-водитель последней в нарушении правил дорожного движения стала поворачивать налево, не пропустив встречные автомобили. В результате аварии пострадал 5-летний сын водителя корейского автомобиля. Станислав Яковлев с подробностями. Везла ребенка в стоматологическую клинику, но не доехала всего несколько метров. Везти пришлось его в другую больницу. 25-летняя девушка, что управляла автомобилем Hyundai, двигалась по улице Короленко. В какой-то момент ей потребовалось развернуться. Говорит, встречную машину видела, но решила, что успеет, и нажала на газ. Спустя мгновение поняла, что зря. Девушка, управляющая автомобилем иностранного производства Hyundai, поворачивала налево во двор, не заметила приближающий справа автомобиль, и произошло столкновение. Ford Focus врезался прямо в бок Hyundai. После столкновения автомобиль развернуло. Пострадал 5-летний ребенок, находившийся в салоне. Он находился в детском удерживающем устройстве, но все равно ударился головой. Его госпитализировала в ДРКБ прибывшая на место ДТП бригада скорой помощи. Врачи диагностировали у него ушибы мягких тканей лба. Можно, пожалуйста, пока не до вас. В итоге девушка свою вину признала полностью, ее автомобиль временно потерял способность передвигаться своим ходом. От удара у него вырвало колесо, и с места происшествия его увез эвакуатор. Станислав Яковлев, Айрат Назипов, Константин Бушуев. Вызов 112. А эту запись в нашу редакцию прислал неравнодушный водитель. В поле зрения его видеорегистратора попала необычная авария, произошедшая на улице Парина в Казани в конце марта. Как видно на кадрах, водитель автобуса высадил своих пассажиров на остановке. Многотонная машина тронулась на скользкой дороге, после чего ее стало заносить. Пострадал припаркованный автомобиль. Не заметить этого столкновения водитель автобуса не мог, считает автор видео. Но, видимо, посчитав, что задел иномарку не сильно и никто не заметил, сигнализация не сработала, водитель автобуса поехал дальше, едва не задев еще один автомобиль. 21-летний водитель «Лады Калина» врезался в бетонный столб и перевернулся. Инцидент произошел накануне днем на мосту в селе Новотроицкое Тукаевского района. Водитель оказался зажатым в салоне собственного авто. Прибывшие на место спасатели разрезали двери автомобиля и достали пострадавшего, после чего передали в руки медиков. Врачи скорой помощи госпитализировали автовладельца с закрытым переломом левого бедра. Хотел сварить, но в итоге пришлось потушить, причем пожарным. Дым, заполонивший сегодня подъезд дома на улице Копылова, взволновал всех, кто находился дома в рабочий полдень. Люди сразу вызвали пожарных и установили квартиру источник дыма. Соседи уверяли, что ее хозяин находился дома и сильно за него волновались. Чуть позже выяснилось, с ним все в порядке, а причиной всему послужила закуска, которую он поставил вариться, но так и не дождался ее приготовления. Динара Камалова восстановила всю картину. Что было-то? Вспомнить все для хозяина этой квартиры, что располагается на 11 этаже, стало непосильной задачей. Ни огня, ни запаха гари не видел и не чувствовал. Все это время он спал, говорят соседи. Он вообще мало что помнит. Сон был крепок, как выпитый им напиток. Ну, сосиска. Сосиска? Ну вот, он уснул, зажег, да уснул, видно, и все. Никакого засоли не было. Но выпивали? Ну, выпил. Чуть-чуть, да? О том, что поставил ее вариться, сначала помнил, потом забыл. Пил ведь, получается, без закуски. Первая половина дня не стала этому помехой. Когда мясной полуфабрикат перестал вариться и стал уже жариться и подгорать, дым заполонил сначала квартиру, затем подъезд и стал пробираться в жилище соседей. Они обеспокоенные и вызвали спасателей. Определить источник дыма труда не составило. Трехкомнатная квартира напротив, где проживает одинокий 61-летний мужчина, по уверениям тех же соседей, большой любитель выпить. Темно было? Сколько было дыма? В кастрюле на газовой плите медленно превращалась в уголь одна единственная сосиска. Ее даже не пришлось тушить, пожарные просто убрали кастрюлю с плиты и выключили газ. Хозяин квартиры не пострадал, а профилактическую беседу воспринимать был не в состоянии. Динара Камалова, Амир Залюшев, вызов 112.
На троих 14 лет лишения свободы в колонии строгого режима за похищение человека получили жители Лаишевского района. Как выяснили полицейские, 7 лет назад между одним из фигурантов дела и его соседом произошли разногласия из-за квартиры в Казани. Обвиняемый требовал продать ему долю, причиной считал долги по коммунальным платежам и аморальный образ жизни соседа. Добровольно мужчина продавать ничего не хотел. Для создания у него этого желания подсудимый позвал двух своих друзей. Они жестоко избили потерпевшего прямо в его комнате, затем вывезли в Лаишево и заперли в погребе нежилого дома. Насильно удерживая и угрожая физической расправой, осужденные требовали у него переписать долю в квартире на имя соседа. После угрозы перешли к действиям. Они пытали потерпевшего, нанося удары молотком и гвоздодером по различным частям тела. Через 2 дня в отсутствие похитителей потерпевшему удалось сбежать. Мужчина сразу же обратился с заявлением в полицию, однако под давлением вынужден был отказаться от него. Спустя 6 лет, расследуя другое преступление, полицейским удалось подтвердить факт похищения человека. В этот раз дело было доведено до суда и приговора. Подсудимые получили от 4 лет 3 месяцев до 5,5 лет лишения свободы. Вернуть свои деньги и найти грань между бизнесом и обманом хотели в суде жители Нижнекамска, поверившие объявлениям об изготовлении мебели по заманчивым ценам. Они внесли предоплату, но заказов своих так и не дождались. Предприниматель же уверяет, что обмана не было, просто бизнес прогорел. Айрат Назипов выслушал точку зрения каждой стороны процесса. Резида Гафарова, одна из пострадавших клиентов, увидела объявление на своем подъезде о продаже мебели. Позвонила. Пришел замерщик, вместе спроектировали шкаф. Цена ее устроила полностью. Половину стоимости в качестве предоплаты отдала в тот же вечер. С тех пор ни мебели, ни денег. Обещал нам за 2 недели поставить всю мебель. После того, как ушел, трубку не брал. Когда он брал трубку, это было очень редко. Посылал. Обманутые клиенты те, которые пришли, еле уместились в коридоре суда. Покупатели около 50 человек. Когда пришел подсудимый, обстановка накалилась. Это обстоятельства, это не обман. Сложились обстоятельства, конкуренция, нестабильность рынка и так далее. Ты обещаете вернуть деньги? Деньги я всем верну, да, кому я должен. Все до копеечки. Как уверяет подсудимый, обманывать никого не хотел. Объяснил, заказов было много, но всю сумму сразу никто не отдавал, как правило, половину. От этого, говорит, и возникли проблемы с финансами. А после продавец мебели вовсе лишился торговой точки. Нет, я просто извинения прошу, кому я... Ты по телефону хорошо извинялся, матом крыл. Слушать дело сегодня не стали. Сторона защиты решила обратиться в суд с ходатайством о рассмотрении дела в общем порядке. Айрат Назипов, Регина Сулейманова, Максим Липин, вызов 112. Без малого 20 миллионов налогов не доплатил директор одного из обществ с ограниченной ответственностью в Альметьевском районе. Фирма занимается строительством. Полицейские выявили факт уклонения от налогов. Следователи возбудили против него уголовное дело. Теперь мужчине грозит до 6 лет лишения свободы. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий полицейские установили, что директор общества с ограниченной ответственностью путем внесения недостоверных сведений в налоговую декларацию по налогу на добавленную стоимость и налогу на прибыль организации уклонился от уплаты налога на общую сумму более 19 миллионов рублей. Более 1000 административных правонарушений, из них 800 фактов нарушения режима пребывания в России, 200 за незаконный труд иностранных работников. Наложено 2 миллиона 300 тысяч рублей штрафов, большинство взыскано. Полицейские подвели итоги первого этапа операции «Нелегальный мигрант», которая проводилась с 20 по 29 марта. За это время возбуждено 17 уголовных дел за фиктивную постановку на учет иностранных граждан. Судами принято 69 решений о выдворении иностранцев за пределы страны. Это все, о чем мы успели вам рассказать. Обо всех происшествиях вы можете сообщать нам по телефону 570 50 50. Если вы сняли происшествие, можете поделиться своими кадрами со всей республикой. Присылайте видео на нашу электронную почту и на мобильный телефон 8 98 69 112 112 или же в нашу группу ВКонтакте. В студии был Айдар Гумеров. До встречи. И не бросайте вызов судьбе. Вдруг она его примет.